Итак, в этом занятии мы разберемся с вами, что такое аудитории Facebook, где они находятся, как они составляются, чем ретаргетинговые аудитории отличаются от лука-лайка -like аудитории и в остальных интересных подробностях. Как мы с вами уже разобрались, настройки аудитории одна из базовых вещей при подготовке любой рекламы, любых трафиковых историй в социальных сетях. Поэтому еще немного об аудиториях. В меню рекламного кабинета есть кнопка аудитории. Что о ней стоит знать? Во-первых, обратите внимание на создание похожих аудиторий, они же look-alike аудитории. Имеется в виду аудитории, которая вам найдет Facebook сам на основании тех людей, которых выберете в качестве исходных. То есть, например, вы выбираете аудиторию подписчиков своей страницы, аудиторию собранную пикселем или аудиторию загруженную из базы или аудиторию действий в приложениях. Потом вы указываете страну, в которой будет осуществляться поиск. И после этого выбираете размер аудитории в процентном соотношении от количества людей в этой стране, которая зарегистрирована в Facebook, от 1 до 10 процентов. На основании внутренних алгоритмов Facebook он сам найдет вам людей, которые максимально похожи на исходную группу пользователей. То есть ведут себя максимально похожим образом с точки зрения карты кликов и того, какой контент их интересует. Например, мы выбираем людей, которые собраны пикселем, установленным на сайте, выбираем страну, которая нам подходит и указываем количество людей в процентном соотношении от жителей этой страны. Чем процент меньше, тем аудитория, разумеется, точнее. 1% максимально точный таргетинг. После этого кликаем «Создать аудиторию» и кабинет сам начинает нам искать эту аудиторию. Как видите, сейчас у нас горит кнопка Не готово, то есть Facebook работает, анализирует аудиторию. Как только он закончит, ваша аудитория приобретет следующий вид, зеленая кнопочка и подпись готово. Второе, на что следует обратить внимание в создании аудитории, это индивидуализированные аудитории. Во-первых, вы можете загрузить файл с данными о клиенте. Мы уже поговорили с вами о загрузке баз для приглашения людей в сообщество Facebook. Кроме того, вы можете здесь же загружать свои данные из CRM-систем или e-mail рассылочных сервисов или базы, о которых вы договорились со своими партнерами, для того, чтобы использовать их в дальнейшем для рекламных целей. Для этого просто кликните ⁇ Загрузить файл с данными ⁇ и прочитайте мануал о том, каким должен быть этот файл. Он находится здесь. Откройте, ознакомьтесь подробнее и загрузите для того, чтобы использовать его в рекламе. Во-вторых, обратите внимание на возможности внутреннего ретаргетинга на Facebook. Для этого вам нужна кнопка взаимодействия, которая позволяет вам создать отдельную базу людей из тех, кто посмотрел ваши видео, размещенные на странице или промотированные с помощью рекламы. В том числе выбрать количество времени, как долго они смотрели это видео которая позволяет собрать людей, взаимодействовавших с вашей рекламой для генерации рядов, или взаимодействовавших с вашими холстами, которые называются Canvas, или с вашей страницей на Facebook, то есть с контентом, который на ней размещался, или с вашим бизнес-профилем в Instagram или с вашими мероприятиями. Это крайне важная настройка, когда вам нужно работать с аудиторией в несколько шагов, когда вы не пытаетесь одним касанием после первого же клика по рекламе продать что-то аудитории, а когда вы строите с ней коммуникативную модель и вот тот самый customer journey, который мы уже проговорили, где вы их собираете в группу по поведенческим критериям, а затем настраиваете рекламу. Внутренние возможности настройки ретаргетинга на Facebook – чертовски важная вещь, которая значительно усилит пиксель и микроконверсии, установленные в нем. В этом занятии мы разобрались с вами, что такое аудиторию в Facebook, как они настраиваются, где они находятся, и самое главное, как их использовать таргетированно, то есть целевым образом для получения максимального результата от рекламы. Итак, в следующем занятии мы узнаем, что такое тестирование и как их проводить.